исторический момент. Внимание, исторический момент. Запускаем новую машину. Так, студенты наши пробуют ее. Смотрите, не испортите, не сломайте. Смысл? Нестандартный рулон, который долго и упорно режем. Вот сделали, удлинили, и дело пошло. Да. Идет одна половина режется, а вторая остается. А то приходилось напополам рулон пилить еще. Подойди ближе. Покажи прямо саму. Вот она. Вот. Половиночка в работе, вторая половиночка остается. Но раньше весь большой рулон ребятам приходилось просто пилить напополам. А теперь сразу крутится вся половинка. Ну, в общем, один этап в работе Гена это убрал, да? Убрал. Один этап в работе Гена убрал. Резать не надо, не распиливать. Тяжелый.